Здравствуйте. Стиральная машина Атлант. Вот ее модель. В барабане появился такой неприятный звук трения. Скорее всего, что-то попало между барабаном и баком. Еще обломала защелки на двух ребрах. Скорее всего, тоже по этой причине. Через отверстие для крепления ребер ничего постороннего не видно. Атен тоже не трет. Думаю, что нужно будет достать тен. Возможно, что-то и определиться. Для этого нужно будет отключить от сети и от воды. Перекрыл подачу воды. Подачу можно открутить руками. На задней стенке нужно открутить все саморезы, и появится доступ к тену. Отсоединяем разъемы. Это на датчик температуры. Два крайних подают напряжение на тен. Среднее — это заземление. Наверное, вначале я сниму сливной патрубок. Возможно, через него что-то будет обнаружено. Чтобы его снять, нужно плоскогубцами разжать хомут. Так, пока ничего не обнаружено. Попробуй посветить фонариком. Ничего постороннего не увидел. Да, ну и на звук подшипника это не похоже. Явно где-то трение. Так как тен находится в нижней точке бака, то скорее всего, если попал посторонний предмет, он должен быть внизу. Чтобы достать тен, нужно, я уже отпустил, открутить гайку. Лучше пока не до конца. И сейчас по ней постучать, чтобы отошел фланец.
Тен прикипел. Нужно будет его расшевеливать. Тоненькой отверточкой, аккуратно, чтобы не надломить пластмассу, нужно его расшевеливать. Пробовать с разных сторон. Сюда лучше не упираться, можно обломать. Снял гайку и протолкнул задний фланец дальше, потому что не получается достать. Что-то его держит. Какая-то проволока. Сейчас возьму фонарик. Предположительно, косточка от бюстгальтера. Она еще во что-то впилась. Да, так и есть. Вот и причина. Тен можно поставить обратно, предварительно почистив от накипи. Я буду использовать лимонную кислоту. Немного засыплю в чайник, подогрею. Заодно почищу чайник. Потом этим же раствором буду чистить тен. Очистился. Я поставлю новый. Он недорого стоит. Это я показал для тех, у кого нет возможности купить. И прежде чем ставить его, нужно хорошенько промыть чистой водой. Буду устанавливать. Вставляется он до упора. И потом гайкой зажимается фланец, распирает резинку и таким образом уплотняется. Неудобно снимать и крутить одной рукой. Сильно пережимать не надо. Где-то так.
Перепутать тут нечего. Заземление зеленый с желтым. Питание, в принципе, без разницы. И датчик температуры. Включил для проверки. Нигде не подсыхает. Барабан вращается свободно. Купил на замену ребра. Вставляются они легко. Нужно вставить пазы и потянуть на себя. Возможно, кому-то будет полезно. Спасибо за просмотр.